Какой самый редкий скин в Майнкрафте? Можно подумать, что это какой-нибудь скин одного из разработчиков Майнкрафта, или может быть забаганный скин, но это совсем не так. Самый редкий скин выглядит просто максимально странно. Это вообще один из самых первых скинов, появившихся в Майнкрафте. Да и основу этого скина составила программная ошибка одного из разработчиков. Заходи, кстати, в наш Discord сервер, ссылка в шапке профиля. И скин этот... Никерс. Отметь в комментариях того, кому подойдет этот скин.